Вам ведомо, где в данный момент пребывает ваш сын? Нет, мне неизвестно. Последний раз я была в четверг у него в колонии. И в пятницу поступила информация о том, что журналисты, которые пытались зазвонить до колонии, им сообщили Милицу не было. А как говорит так сталося, что он еще до вырока в колонии? А вот эта загадка для нас всех. Дело в том, что он два года содержался в Харьковском сезоне. Когда начали события на Грушевского, его попытались полностью залезть. Он отсидел 7 суток в семь Его перебрасывали через, с камеры в камеру практически ежедневно. А 10, да, 10 февраля ночью его перевезли в Диканевскую исправительную колонию. Это далеко от Харькова. Это достаточно далеко от суда, 20 километров. В колонии и при колонии есть СИЗО. Но в СИЗО временное. Там содержатся уже люди, которые все получили приговоры приговором на руках. То есть у Андрея этого приговора нет. Он единственный там такой, у которого нет приговора. И как он, как даже если он там есть, как доставлять его на суды, даже в колонии не представляю. Почему это случилось? Нам ответили в Харьковском следственном изоляторе, что переполнен изолятор Харьковский. Но мы уже там два года живу практически под этим следственным изолятором, передаем передачу, ходим на свидание. И мы прекрасно знаем, что изолятор разгружен и занят сейчас на одну четвертую. То есть это все чепуха о том, что там в следственном изоляторе нет. Мигра. Адвокат, не даете ему а, Все это случилось в пятницу. Мы вечером, когда им, нам, к нам поступила эта информация, в субботу, в воскресенье мы ничего узнать не можем, негде. То есть нам остается ждать, если Бог даст, все будет хорошо, то понедельник. Если в понедельник Андрея не привезут на суд, это будет таки означать, что что-то не так, где-то... Про самое страшное думать не хочется. И я думаю, что после того, как был такой розголос, они ничего не пошли сделать с ним. Ну, если они его два года держат без, в, в, в тюрьме по абсолютно сфальсифицированному делу, то есть дело, в котором ну, нет ни одного доказательства. Насколько я знаю, это связано с убитым, где людини, ну, что тратилось на офисе Патриота Украины. Да. А, Чего ваш сын присутствующий во время этого не был? нет? он не был. Вот я же помню, что он не был. Нет, он... Он... есть распечатки, это не слова мамы, а э... с... выдержка из дела. Есть распечатки СБУ, был... снятый биллинг телефона. Он пришел, практически минуту в минуту с милицией приехал. Mm -hmm. А еще я у средства него? ну с одной версии средства, кроме слов, абсолютно ничего. Обвинение звучит настолько нелепо, что его, ну, когда читают, если бы это не так грустно было, это было бы просто смешно. Вы знаете, обвинение звучит дословно, это обвинительное заключение, что журналист, журнал, аналитик, гей, пришел в офис. А Андрей узнал о том, что придет журналист, который пишет статьи не очень хорошие про Патриот и решил его убить. Причем самое такое интересное, что он его решил убить 23 августа, в день города. В самом центре города, в 500 метрах от управления СБУ, в 300 метрах от управления МВД. То есть на самой оживленной улице центра города в праздничный день. Ну а как потом выяснилось, смогли доказать наши адвокаты, журнала такого, аналитик UA, не существует. Вообще не существует. То есть, естественно, журналиста такого не существует. Вот я знаю, что это за людина. Вот. То есть это Украина который на форуме там поругался с одним из, уча... из членов Патриота Украины, взял переделанный под боевой травмат с боевыми пулями пошел разбираться с патриотом Украины. Есть прямой свидетель, женщина, которая видела начало конфликта. Она видела, как он достал пистолет, как он потащил Михайленко, это тот мальчик, который сидит, Михаиленко в ворот. Но после трех допросов следователь решил сделать ей психологическую экспертизу. И сказал, что психологическая экспертиза дала заключение, причем этот эксперт Михайлов, он не имеет права делать судебные экспертизы, сказал, что у нее, она повышенная, у нее повышенная возбудимость, и как бы ее сведения можно не принимать к сведению. И ее показания исключили из дела. Показания прямого свидетеля, который не является этот свидетель, ни с нашей стороны, ни свидетель на улице, которая вызвала милицию и сообщила 02, что здоровенный дядька потащил маленького худенького хлопчика во двор под дулом пистолета. Эти показания исключили. В... А что за гроши фигурировало в справе? Я помню, читала про это. Это деньги, это вообще. Через, на месте происшествия милиция изъяла больше трех тысяч долларов, семь тысяч гривен. А через месяц, скорее всего, этот э, псевдожурналист вспомнил, что у него было не 7 тысяч гривен, а 5, э, 12. И 5 из них собрал Белицкий, которого он узнал по телевизору. Через... И через 3 месяца после событий находят 3 тысячи гривен у нас до у меня. То есть Белицкий такой неадекватный человек, который 3 тысячи гривен хранит. И вот. Деньги были подброшены. На э, обыске было четыре человека. Четвертый человек не внесен в э, протокол. То кто их подкинуло в посередине под час общего? Да, да. Четвертый человек не внесен в протокол. Он стоял все время около того места, где нашли деньги. Э, во время обыска был мой муж. Он, ну, как сказать, не сталкивался с этим. Человек, который никогда с этим не сталкивался, растерян. Вот. вот их и нашли. Причем даже милиция, которая их нашла, показывает, что деньги были абсолютно чистые. Не только понятые. Вот пять человек, трое милиционеров показывают. А на экспертизу они пришли, все в пятнах. Мало того, вот изучали мы сейчас в деле вещественные доказательства. Значит, пришла, пришли эти деньги. Первое. Не были сфотографированы деньги до того, как их отдали на экспертизу. Мы, этих пятен крови мы так и не видели. Второе. Вырезанные фрагменты из денег, которые не вложены обратно в экспертизу. То есть мы не можем подать на повторную экспертизу. Они не, эта экспертиза не является нормальной, но ее все равно признают ее признают. Колесника, этого Украинофоба, значит, пришел с травматом который передела боевой, экспертиза, стрелял людей, из них вытащили пули, которые усиленные патроны боевого действия из этих... Следов... и это зафиксировано в документах, что травма и да. были не в Это все, если надо будет предоставить документы, я уже имею право предоставить документы. Я на любые документы могу Экспертизы две было поэтому. И Чи він понес якесь покарание за переробленный пистолет? На допросе он сказал, я его не переделывал, следователь сказал, ну не переделал, мы вас освобождаем от уголовной ответственности и закрыли уголовное дело. А этот пистолет вместе с, э, вы, вы, с, э, с вы, вытяжками из дела вытяжками, передали вроде бы главное следственное управление. Но на сей день второй год его не могут ни дела найти, ни пистолета. То есть этот пистолет может находиться у очередного псевдожурналиста. То есть пропал пистолет и пропало дело по пистолету. Побратимы вашего сына писали, что его жизнь сейчас загрожает небезпека. Чи есть представы так вважать? Вы думаете? знаете, с первой минуты, когда мой сын попал в, в СИЗО, эта угроза существует. Эта угроза существует, потому что непременно ну, уж сильно кому-то он мешает. Я вам не могу сейчас сказать, кому, Влади. Вот, Но достаточно сильно он мешает. Его боятся даже вот закрыто. Понимаете, ну, человек за огромными заборами. Им этого недостаточно. Как до него в ставилися вы сейчас, пока он сидит? Вы знаете, если говорить о там, сокамерниках, в этом, как бы, ну, достаточно, очень сильный человек, очень. Вот. И он мне не позволит с собой обращаться, но, в принципе, конфликтов не было. Во всяком случае, ну, мне неизвестно. Вот. А то, что Сама служба, СИЗО, то, что его держали почти что год в камере под 40 человек. Это говорит о том, где бомжи. Вот. То, что его с камеры в камеру. Может, физического давления на него и не было. То, что морально на него давят ежедневно, это 100%. Вот. Сейчас заканчивается судебное заседание. И подходит к концу. Он очень много по делу работы провел. Он очень много сам разбирался в этом деле, много выступает. Ему надо работать, надо готовиться к прениям. Вместо этого мы бегаем по колониям, сидим в карцере. А когда мают начать прения? Я думаю, как бы четкого дня нету, но я думаю, где-то 26 марта, либо в первых числах, 26 февраля, либо в первых числах марта ближайшее судовое заседание, я так зрозумела, в, да, в понедельник. Да, в понедельник, да. Мы ждем очень этого заседания, чтобы увидеть Андрея. Вы сейчас приехали до Киева, чтобы как допомогти сыну, так? Да, я просто хочу обратиться ко всем абсолютно журналистам неравнодушным, чтобы это дело... Дело в том, что Васильковское дело, оно такое очень было на слуху. И когда его фальсифицировала СБУ, они чего-то там не учли. И э, к Васильковским э, террористам в общем-то в обществе ставятся, э, относятся очень лояльно, сочувствуют, как бы понимают, насколько это дело сфальсифицировано. А уже когда дело фальсифицировали по Андрею и по его друзьям, то э, они учли этот момент и сделали дело криминальное, чтобы, ну, как бы, многие люди говорят, ну, криминал, там же криминал, там же попытка убийства, вот. И поэтому уже ушли они те ошибки, которые допустили с Васильковцами. А сколько уже часов ваш сын садит? Третий год. Третий год. А какую статью ему инкриминуют? Статья 115. -я. Организация убийства. От 15 это пожизненно. Выживший замок у нас Нет, выжила. Убийство, а он выжил, как оказалось, по независимому от э, тех людей, обстоятельств людей, которые убивали. А самое смешное, что до приезда скорой раненые хлопцы помогали ему и оказали помощь. Причем это в суде, свидетельствовал врач, который скорой помощи, что помощь была квалифицированная, оказана, заклеена ему все. И это помогло ему там побыстрее выздороветь. То есть они его вначале <laughs> лечили. Он является на за раз? Нет. Он один раз появился после настойчивых требований наших адвокатов. Вот первый рассказал свободные показания. После второго вопроса нашего адвоката он сказал, что ему плохо. Приехала скорая, померили давление при всех, правда. Было 140 на 90, потом что-то там пошептали, забрали его в саму же машину и увезли с гипертоническим кризом. 140 на 90. Гипертоники очень смеются над этим. Поэтому он на суды не является, продолжает писать гадости это его как бы его тезис. Украина – мертворожденное государство, труп, причем очень смертящий. Это же у него ник Так, да. я же его помню за Нороку, что он и меня был брудом обливал, кого только не обливал такая вот. людина, ну, чернорота трошки. Да, да. и он, он, понимаете, я так понимаю, что его взяли на пистолете, вот, и сказали, будешь делать, то, что тебе скажут. Будешь играть главную скрипку в этом. журнала самое смешное с этими журналами было, это журналистам тоже интересно. Харьков, хотя бы услышать. Значит, чтобы показать, что он печатался в журналах, они склепали четыре номера журнала, которые вложили в дело. Журнала нету ни одного. За 9 лет главный редактор не нашел ни одного журнала показать. Ну, выдавали разрешение на пистолеты. Зарегистрировали журнал, журнал не делали, мы в разрешение журналистские клепали для выдачи пистолета. И они быстро склепали четыре номера журнала. Когда мы сделали анализ всех статей, то это были, оказались перепечатаны с интернета статьи. Причем они так спешили, что, например, в апрельский номер вставили статью Глазева, которая вышла в... в апрельский номер 2011 статью Глазьева, которая вышла в 2012 году. Причем мы обратились в газету «День», официально это есть в суде материал, это не придумки. Вот, обратились в газету «День», которая является правообладателем на этот материал. Они написали, что будут подавать суд на, во-первых, на этот журнал, что они не имели перепечатку. И пишут, что она не может появиться раньше 2012 года. А она у них в апреле 2011. То есть, ну вот это все, что у нас есть по аналитику. Четыре номера журнала и 25 разрешений выданных. Тоже это я говорю о материалах уголовного дела. Цифру называю. 25 разрешений на, на журналиста на ношение вот. То есть там получается, а журнал издает один человек. Он издает, якобы печатает сам, эм, набирает сам, все-все делает сам, еще и на почту отправляет в конвертиках сам подписчикам. Подписчикам, когда мы пытались у него узнать, он сказал, ну человек 300. Вот. И вот эти на суде был задан вопрос, мог ли где-то Белицкий в принципе увидеть этот журнал, чтобы прочитать. Он сказал, что нет, не мог. А сидит он за убийство несуществующего, журналиста, несуществующего, журнала, ну я думаю существующего. Я думаю, еще вырок вашему сыну напрямую зависит от того, чем заканчивается Майдан, а оскільки до выроку еще деякий час, то и Майдана еще теж деякий час. Так что вам на что сподіватися. Ну, получается, что только на это можно надеяться, потому что патриот Украины как ни как является частью правого сектора. А это детище Андрея, Мы понимали? Он бессменный руководитель был, вот, и он ему создавал у Истоков стоял. Поэтому мы очень надеемся, что нам поможет правый сектор, эволюция. ваши старания журналистские.